Мир вам, дорогие друзья, наши братья и сестры! Мы приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мы вновь собраны им, у ног Его, чтобы освящаться. Изучаем самую драгоценную весть, праведность по вере Христа, книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. Мы с вами на главе, назначенные Богом лекарства, золото. Прежде чем приступить, мы помолимся. Милосердный, добрый, любящий Бог, благодарность Тебе, что мы в числе живых. Ты хранил и берег нас до сего момента. Ты привел нас на это место, и сейчас Ты желаешь служить нам, открывая нам наше состояние, глубину истин Твоих, Слова Твоего. Мы молим и просим, дай нам дух ученичества, дай нам смирение и кротости, чтобы, сидя у ног Твоих, принимать каждое Твое слово, веря в него, и чтобы это слово ожило в нас. Руководи всем, и мы благодарим Тебя, что мы можем учиться у самого великого учителя всех времен и народов. Спасибо Тебе за ангелов, которые хранят нас. И да прославится Твое святое имя, Господи, здесь, в этой группе, и по всему лицу земли. Во имя Иисуса молитва. Аминь. Итак, назначенное Богом лекарство – золото. Мы говорили с вами, что огнем очищенное золото – это вера, действующая любовью. И только она может привести, так, сейчас пошире сделаем, нас к гармонии с Богом. Мы можем быть активны, можем делать много дел, но без любви, такой любви, которая обитала в сердце Христа, мы никогда не сможем быть причислены к небесной семье. Золото, рекомендуемое здесь, как очищенное огнем, есть вера и любовь. Оно обогащает сердце, ибо оно очищалось, пока не стало чистым. И чем более оно испытывается, тем более оно сверкает своим блеском. Аминь. Наш Господь пытается сказать нам, что мы в действительности не понимаем, что такое любовь. И поэтому не можем иметь истинной веры. Неужели у ангела церкви нет такой любви, какая обитала в сердце Христа? По словам истинного свидетеля, это так. Мысль об этом потрясает. Есть два противоположных понятия любви. Одно из них пришло из эллинизма и представляет собой любовь, на которой основано популярное евангелическое христианство. Другое совершенно отлично от него. И это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. И вот здесь мы с вами остановились. Мы говорили о том, что делает наш первосвященник, наш Христос во святом святых небесного святилища, да? И вот, взирая туда верой и понимая, что Он сейчас делает для нас, как Он служит нам сейчас, очищая нас от грехов, а вместо своих грехов Он вставляет нам свою праведность, как бы вменяет нам свою праведность. Вот видите, вот эта вот любовь отличная, и источник этой любви – служение нашего истинного первосвященника в очищении небесного святилища. То есть он удаляет всякий грех. Потому что мы же понимаем, что мы сами не можем справиться с грехом. И вот это должна быть как ответная любовь на все то, что он сделал, делает
и продолжает делать для нас. Ну что, мы давайте пойдем дальше. Обличение нашего Господа ставит в тупик и становится для нас непонятным, если мы не знаем о том, что такое настоящая любовь. Ну как же это то самое, в чем я силен? Ну как же? Это то самое, в чем я силен. Я знаю, что люблю моих близких и моих братьев. Чего же мне не хватает? Самодовольные сердца не почувствуют нужды, и, возможно, в этот поздний час их нельзя пробудить. Но многие действительно ощущают огромную нужду и сразу же узнают золото, когда его увидят. Не забывайте, что в полном контексте вдохновенный автор говорит, что золото – это вера, действующая любовью. Следовательно, для того, чтобы понять, что истинный свидетель имеет в виду, когда говорит «купить у меня золото огнем очищенное», нам надо прежде всего разобраться в том, что такое любовь. Только тогда мы сможем понять, что такое вера. Что такое новозаветная вера? Показано самим Христом, и его мнение отличается от популярного представления. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Него». Иоанна 3,16. Обратите внимание, первое. Божья любовь стоит на первом месте. И пока эта любовь не открыта, не может быть веры. То есть вот мы, наверное, все-таки не знаем, что такое любовь. Ну, знаете, как прочитали, да? Нам надо прежде всего разобраться в том, что такое любовь. Только тогда мы сможем понять, что такое вера. Так вот, обращаем внимание, Божья любовь стоит на первом месте. И пока эта любовь не открыта, не может быть веры. Второе. В результате его любви и отдачи для грешника открывается возможность верить. Верить и иметь веру на греческом – это одно и то же слово. Иметь веру или верить – одно и то же. Значит, не поняв Божьей любви, мы не можем иметь веру. Вера – это сердечное переживание, дело сердца. Выражаясь словами Елены Вайт, и ее не может быть, пока не будет понята и оценена любовь Бога. Смотрите, если нет любви, значит, мы не можем иметь веру. Хотя мы говорим, что мы верующие, да? Но если любовь не принята и не понята, мы, получается, неверующие. Получается, мы заблуждаемся в том, что мы верим. Вот почему апостол Павел говорит, да, что любовь из них больше. То есть вера, надежда, любовь, да, но любовь из них больше. Обратите, пожалуйста, особое внимание на фундаментальную вещь. Вера не вызывается страхом перед гибелью или наградой вечной жизни, которую можно приобрести. Главное придаточное предложение причины и высказывания Иисуса таково: «Ибо так возлюбил Бог». Ибо так возлюбил Бог. Два второстепенных придаточных, что отдал Сына Своего Единородного. И
чтобы всякий верующий в Него. Вера – это прямой результат любви. И Христос сам сказал слова, записанные в Иоанна 3,16. Таким образом, начинает вырисовываться ясное определение новозаветной веры. Вера – это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, или благодарность за нее. Вот, пожалуйста, определение веры. Вера – это ответ сердца на любовь Бога, открытую на кресте, или благодарность за нее. У кого есть что сказать? Можно, да, пару слов. Вот я тоже об этом рассуждаю. Сегодня утром рассуждала, и вчера. И вот я сегодня еще прочитала эту проповедь, которую мы там с вами собирались прочитать. Для чего мы здесь? И вот просто мне так сердце заболело. Бог мне показал, что вот это действительно так. Мы не любим Бога так, чтобы вот так, чтобы действительно отречься от всего. Но если мы проявляем хоть малейшее непослушание, ну разве это любовь? Вот Господь хочет, чтобы вот такая любовь, чтобы мы вот отречься от себя, это значит, чего бы нам ни стоило, но исполнить волю Божью. Но я вот про себя не могу такое сказать, я вам честно признаюсь. Вот поэтому я говорю, вот понимаете, вот даже родительская любовь, или дети нам говорят, допустим, мама, я тебя люблю, но не проявляя непослушание, огорчая своим непослушанием, ну вот это можно назвать любовью. Вот я думаю в отношении Бога так. И пока мы действительно не осознаем вот такой любви, вот она любовь, которая вот Сына Своего не пожалела, Божья любовь, Он отдал. И ведь и Христос, Он ведь шел на эту смерть, на вечную разлуку с Отцом, чтобы нас спасти. Вот она любовь. Можем ли мы так со своей стороны любить Бога, чтобы от всего отречься, то, что не по Его воле, то, что противоречит Его воле. Вот я что-то об этом сегодня вот так задумалась глубоко, и просто Бог мне показал, что я не имею такой любви. Спасибо. Спасибо, Валя. Мы привязаны. Почему мы не можем сказать, да, вот я присоединяюсь, что я им, потому что мы еще привязаны к земному. Привязаны еще к земному. И вот Господь хочет вот оторвать нас, оторвать. Вот явив эту любовь на кресте и вообще показывая нам саму жизнь нашего Господа Иисуса, Он хочет нас повернуть от этого всего земного к себе, повернуть к любви Бога, к любви Христа. Он, будучи Богом, да, уничижил себя, стал никем. Он был самым бедным человеком на этой земле для того, чтобы спасти нас. Да, есть на чем поразмышлять каждому из нас. Идем дальше. Есть ли еще у кого что добавить? Перечитайте послание к римлянам и галатам, имея в виду это определение Иоанна 3,16. И вы увидите, что Павел воспроизводил его с поразительной точностью. Вам будет это совершенно ясно. Искупление от гибели и награда вечной жизни – это только побочные продукты истинной новозаветной веры. Мотивы-близнецы, страх перед адом и надежда на воздаяние к самой вере не относятся.
Есть люди, которых это определение новозаветной веры приводит в недоумение. Они склонны к мысли, что Эллен Уайт как-то изменила христианство и Павлово определение веры и сделала ее эгоистичным, своекорыстным действием души, как учат популярные церкви. В своих трудах они говорят: вера есть доверие, а доверие предполагает состояние эгоцентричной небезопасности. Действительно, она часто говорит, что вера – это доверие. На деле в указателе среди 700 статей на это слово даны десятки различных определений веры. Даже во времена Павла было неверное, было, наверное, много разных нюансов значения. Но Эллен Уайт не разрушает общей Павловой концепции веры. Когда апостол разъяснял свое великое учение о праведности по вере, слово «вера» приобретало очень важное, ясное и динамичное значение, которое не было возможным до креста, или, по крайней мере, которого не было ясно до тех пор видно. Даже Никодим, который слышал, как Иисус говорил слова, записанные потом в Иоанна 3,16, не мог увидеть этого до креста. Греки эллинической эпохи не могли дать четкого определения веры. Смотрите, действительно, вот посмотрите, я очень слышала проповеди, где говорят, что вера – это доверие, это полное доверие Богу. И если вы доверяете Богу, то есть здесь, вот видите, предполагает состояние эгоцентричной небезопасности. То есть если ты доверяешь, то и в безопасности. Доверяйся и, ну смотри, но в действительности вера – это, она часто говорит, что это действительно доверие. Но вот как мы выше прочитали, да, вера – это принятие любви Божьей. Ну вот как бы, вот мне тоже часто говорят: доверяй, доверяй. И вот действительно, я вот тут размышляю сейчас в моей ситуации. Получается, что доверяй, и Бог тебя спасет. Доверяй, и Бог тебя как бы выведет. Доверяй, и ты будешь в безопасности. Как бы вот так. Но здесь ведь намного глубже. Здесь доверие – это принятие любви. Что даже если у тебя, то есть Бог не защитит тебя, ты пойдешь в эту вагонию, войдешь. Но ты верь, что Божья любовь с тобой, что Бог тебя любит. То есть, с одной стороны, идет доверие, чтобы Бог оградил тебя ну, как бы, от этих опасностей, да, эгоцентричное вот что-то такое. А с другой стороны, если понимать любовь правильно, сейчас я размышляю с вами, да, если принимать ее, эту веру как любовь Божью, то мы понимаем, что в гонениях, в штормах твоей жизни, в преследованиях, в издевательствах, да, Бог тебя любит. Это Божья воля. Это самое лучшее для тебя сейчас. Вот так же, как апостолы, да? Так же, как первые христиане. Ну, не знаю, я вот как бы так вот размышляю.
А нам как-то говорят, доверяйте, Бог защитит. Ну, не знаю, как вы думаете, что скажете? Я немножко прослушала, тут мне отвлекли, телефон был, что о чем ты говорила. Ну, вот мысли такие, говорю, у меня все-таки вот мало просто доверять. Вот, знаете, вот я сейчас даже прочитаю тут маленький отрывочек из проповеди Джонса. Вот смотрите, он пишет: «Не знаю, как для вас, но для меня самая великая радость – это обладать силой Христовой в греховной плоти, которая повергает эту греховную плоть к Его ногам и делает ее послушной Его воле». И это не фанатизм, это живая реальность. Если хотите, одержимость Божьим Духом. И вот что такое одержимость? Это действительно, когда не я, но Христос. Но вот почему, вот, например, вот в моей жизни, я сегодня задумалась, ну почему в моей жизни такого нету еще? Я порой так уступаю плоти своей греховной. Вот так уступая, на меня вот влияют какие-то обстоятельства, там, семья, там, где-то кто-то еще. А вы знаете, помните, если, наверное, как-то Андрей свой опыт рассказывал, когда он вот в отпуске был, да, с женой там. И вот он говорит, вот я иду по городу, ну-то идут они там где-то музыка гремит. Он говорит, а меня вот это вообще не трогает, мои все мысли вот с Богом. Вот он все время, он вообще, где он, с кем-то, он говорит, хоть на дискотеке я буду, как будто это вот мимо меня проходит. Вот я вот сейчас вот просто понимаю, что вот это и есть одержимость Богом. И насколько это Бог желает, чтобы мы были вот действительно одержимы им. И вот тогда действительно его сила, его проявление, его ум, это будет уже явлено в нашей жизни. И вот здесь вот еще момент один, смотрите. Если мы ничего не можем сделать, чтобы завладеть Духом Божьим, то мы можем делать множество вещей, которые преграждают ему путь к нашим сердцам. Вот понимаете, как это важно? Вот мы порой думаем, да, вот мы верим, мы доверяем Богу, а может своим непослушанием, своими какими-то действиями мы просто заграждаем путь Духу Святому, а Он хочет полностью нами владеть, полностью. Вот это меня сегодня, вот я об этом читала, размышляла, просто потрясло. Говорю, Господи, я действительно, я еще раба плоти, получается. Не твоя раба. Я не позволила тебе полностью владеть мною. Спасибо. Спасибо. Слава Богу, что вот открывает Господь вот эти истины. Через эти истины Он показывает нам наше истинное состояние, да, показывает наши, все-таки еще эгоцентризм наш, да, еще действительно не приняли эту любовь, не понимаем эту любовь. То поэтому называется не поддающая разумению любовь. Вот. Но вот Павел понял, принял. Вот апостолы поняли, приняли. Да, и им вообще их жизнь, она ничего не стоила для них. Насколько нам важно сначала принять любовь Его, увидеть эту любовь. Иначе не будет веры, действительно. Что же то же самое было и со словом «любить». До креста никто в действительности не знал, что такое любовь. Жизнь и смерть Иисуса вложили в туманное греческое слово «агапе» такой смысл, о котором раньше и не мечтали. И тогда это слово «агапе» в ответ на нее человека вера, извините, и тогда это слово «агапе» и ответ на нее человека вера перевернули древний мир вверх дном. Деяние 17:6. И Эллен Уайт говорит вещи, полностью согласованные с новозаветной верой. Вот, если принята любовь народом Божьим, то весь мир народ этот перевернет. Ну, вот как это было с апостолами.
А если сейчас о нас даже не знают, Андрей говорит, даже не знают, действительно, то делаем выводы. Любовь не принята, а если любовь не принята Божья, не понята, то значит нет веры. Из того, что мы вот сейчас изучаем. Мы не поймем ни Павла, ни Эллен Уайт, пока не признаем, что вера, которая приносит праведность, это нечто неизменно большее, чем та эгоцентрическая идея, за которую мы ее принимали. Единственное место из 700 имеющихся в указателе, где все они подводятся к общему знаменателю, это там, где дано Павлово рабочее определение веры. Вера, подлинная, настоящая, всегда действует любовью. Библейский комментарий, 1111 страница. Указатель тома 1, страница 968. Обратите внимание на то, как ясно Елен Уайт поддерживает Павлово определение веры. Так, я хочу вот здесь вот подчеркнуть. Так. И мы читаем с вами цитату. Иисус Навин хотел, чтобы они служили Богу не по принуждению, но добровольно. Любовь к Богу есть истинное основание религии. Служение, которое совершается в надежде получить награду или из-за страха перед наказанием, не имеет ценности. Открытое отступничество не более оскорбительно для Бога, чем лицемерие и формальное служение. Так, ПП 523 страница. Патриархи и пророки. Вот, да, патриархи и пророки. Спасибо. Ни страх перед наказанием и ни надежда на вечную награду побуждают учеников Христа следовать за Ним. Они созерцают несравненную любовь Спасителя, явленную во время Его странствования на земле, от яслей в Вифлееме до Голгофского креста. И взор Иисуса привлекает, смягчает и покоряет душу. Любовь пробуждается в сердцах тех, кто взирает на Него. Они слышат Его голос и следуют за Ним. Желание веков 480. Вот, пожалуйста, ни страх перед наказанием, ни надежда на вечную награду. Ученики Христа, они следуют за Ним, куда бы ни пошел. И это любовь к своему Господу. Смотрите, взор Иисуса привлекает, смягчает и покоряет душу. Любовь пробуждается в сердцах тех, кто взирает на Него. Они слышат Его голос и следуют за Ним. Аминь. Некоторые утверждают, что служат Богу, хотя полагаются на собственные усилия в том, что касается исполнения Его закона, формирования праведного характера и спасения. Эти люди не прочувствовали еще всем сердцем любовь Христа. Они стремятся неукоснительно выполнять свои христианские обязанности, как требования Бога, чтобы таким образом приобрести себе вечную жизнь. Такая религия ничего не дает. Путь ко Христу 44-45. Видите, они стремятся
неукоснительно выполнять свои христианские обязанности. И вот здесь вот посмотрите, как требование Бога. Вот непонимание Божьего характера, пожалуйста. Бог требует, я делаю. Бог требует, я служу. И вот это ветхозаветное мышление. Интересен контекст последнего высказывания. С наибольшим ударением, которое только можно было сделать на эти слова, Елена Вайт постоянно указывает нам на крест и на Божью любовь, открытую на нем. Это подлинный мотив служения Богу, говорит она. То есть вот наш мотив – крест и любовь, открытая на кресте. Вот где наш мотив. Вот. Это только тогда, когда мы приняли вот эту любовь, увидели ее на кресте, да, и приняли всем сердцем, облеклись. Да, Валь, пожалуйста. Ну еще, и как Христос сказал, следовать за Ним. То есть вот она, да, отвергни себя, возьми свой крест. Вот отвергнуть себя, вот это, я считаю, самое трудное для нас. Отвергнуть себя. То есть всегда во всем покориться воле Божьей, не думать о себе. Вот наши, вот честно, если мы каждый заглянем в свое сердце, наверное, каждый может найти там то, что вот когда нас обижают, допустим, да, пусть несправедливо там, и как это ранит нас. И вот это вот говорит, отвергли ли мы себя. А вот Христа, посмотрите, вот Его любовь к нам, к этому миру, вот она, безусловная любовь. Когда, вися на кресте, Он этих людей благословляет и сострадает, и понимает, что они не ведают, что творят. И вот даже, помните, мы читали у Джонса, даже импульса у него в голове никогда не возникало, мысль плохая не приходила в его разум, чтобы там плохо подумать о ком-то. Даже в мыслях осудить и подумать там или что-то пожелать. А вот, ну вот это вот для нас как бы... Вот этому нас хочет сейчас Господь научить. Вот этому отвергнуть себя, исследовать за Ним, куда бы Он нас не повел и как бы Он нас не повел. Спасибо. Да, аминь. Вот здесь написано, в желании веков мы прочитали, да? Они слышат Его голос и следуют за Ним. И еще добавляет Елена Вайт. Давайте помыслим об изумительной жертве, которая была принесена ради нас. Давайте попытаемся осмыслить тот труд и энергию, которые затрачивают небеса, чтобы вернуть заблудших и привести их назад в дом Отца. Более мощных побуждений и более могущественных сил никогда не могло быть. Давайте встанем в правильное положение перед тем, кто возлюбил нас поразительной любовью. Путь ко Христу, 21-22 страница. Аминь. Видите, каждый день размышлять о жертве Христа, каждый день взирать на Голгофу, каждый день видеть любовь. И посмотрите, мы просто не можем осмыслить тот труд и энергию, который затрачивают небеса ради вот заблудших грешников. Более мощных побуждений и более могущественных сил никогда не могло быть. Фактически все небо обращено на нас, на грешников, чтобы повернуть нас в сторону Бога. Действительно, посланник Господень употребляет и другие мощные стимулы и одобрения, чтобы побудить нас отдать сердце на служение нашему Творцу и Искупителю с любовью,
которые, как кажется на первый взгляд, способствуют эгоцентричному представлению о вере. Это ставит в тупик. Противоречит ли она себе самой? Должны ли мы оставаться в этом деле в своеобразной темнице и, читая о любви Божьей, явленной на кресте, склоняться к тому, чтобы считать ее неэффективным стимулом? Возможно, 4 объяснения этих очевидных противоречий. Первое. Искупитель мира принимает людей такими, какие они есть, со всеми их недостатками, несовершенствами и слабостями. Путь ко Христу, 46-я страница. И позволяет им начать христианскую жизнь из любых побуждений, на которые они на тот момент способны. Многие могут креститься по чисто эгоистичным причинам, не осознавая значения Голгофы. Их религия в настоящее время ничего не стоит. Путь ко Христу, 49-я страница. Но, по крайней мере, закон является для них детоводителем ко Христу, дабы в итоге им оправдаться верой. Галатам 3, 24. Ну, что мы здесь видим? Мы видим себя, в принципе, на нашем начальном этапе, да, когда Господь приводит нас вот таких, какие мы есть. И Он прекрасно понимает, что мы с нашим греховным, деградированным умом, ну, не можем понять всю глубину, мы не можем понять Его любви, мы просто не можем. Но Он принимает нас такими, какие мы есть, несовершенными, слабыми, глупыми, да, и ведет нас. То есть Он позволяет начать вот эту христианскую жизнь. В принципе, мы все прошли этот путь. Мы пришли в церковь с нашими эгоистичными там, мотивами. Спастись, чтобы простил, да, снял вот это все, вот этот груз вины, который давил на нас. Вот так вот. Но, видите, и даже закон мы же своими силами же пытались тут исполнять. Тут все у нас в доме полыхало, горело, чтобы к субботе по стойке смирно дети должны были вставать, чтобы тут все. Ну, вот такие. Но Господь понимает. И видите, закон действительно детоводителем был ко Христу. Для чего? А чтобы привести нас к вот к этому пониманию, да? Вот к этой истине самой драгоценной. Праведности по вере Христа, чтобы мы оправдались верою, уже не своими делами. Этот первый этап, он, мне кажется, у всех такой. Второе. Миллионы христиан отправились в могилу так толком и не осознав искупления. Они жили в эпохе относительной тьмы и пользовались всем тем светом, который у них был. Они никогда не узнали полного освобождения от эгоцентричного законничества, но делали все, что только могли. Господь принял их. Многие из них умерли с тех пор, как была опубликована книга «Путь ко Христу». Эта книга оказывает помощь тем, кто готовится к смерти, но в ней есть помощь и тем, кто готовится к вознесению. Третье. Дело первосвященника во святом святых приведет к полному очищению побуждений тех, кто верой следует за его трудом. Они станут зрелыми христианами и оставят младенческое. 1 Коринфянам 13:11. В полном контексте главы, написанной Павлом об агапе, младенческое – это эгоцентричные
побуждения. Видите, когда он пишет, да, вы еще младенцы, оставьте младенческое. Вот это, то есть вы еще эгоисты, вы думаете о себе. Мотивы ваши эгоцентричные. Оставляйте это. И это сейчас звучит ко всем нам. При понимании того, что Эллен Уайт исполняла служение в переходный период противоречия, видимые, да, то есть она исполняла служение в переходный период. Противоречия, видимые в ее трудах, разрешаются. Весь народ Божий еще не был готов отложить младенческое и руководствоваться совершенным мотивом. Ну да, она же, видите, ее труды до 1888 года отличаются в любом случае, когда вот при внимательном чтении, хотя она говорила, что она понимала, да, так, но ее труды отличаются от тех трудов, которые она писала после 1888 года, потому что эта истина очень повлияла на ее деятельность, когда она писала свои книги. И вот «Путь ко Христу» как раз-таки вот, эта книга, которую она написала уже после. И «Желание веков». Четвертое. Без всякого желания противоречить сказанному нашим Господом, возможно, лучше быть теплыми членами церкви, чем не быть ее членами совсем. По крайней мере, именно так мы считали много десятков лет, отсюда и множество незрелых усилий повысить их количество. Если человек принимает условия церковного членства и вступает в церковь, сколь неосознанным не было бы его подлинное духовное состояние, всегда есть шанс, что он ответит Святому Духу и преодолеет свою теплость. Когда наш Господь говорит: «О, если бы ты был холоден или горяч», нам не нужно обязательно думать, будто Он хочет сказать, что, по Его мнению, нам лучше быть или горячими членами церкви, или не быть в ней совсем. Возможно и так, но он может иметь в виду, что для него лучше, если бы мы были или горячими членами церкви, или холодными, которые по-настоящему чувствуют, что нуждаются в тепле. Смотрите, горячие – это те, кто приняли любовь. Это те, кто живут, в ком огонь Божий горит, да? Это те, кто, действительно приняв любовь, верою действует. В них вера действует любовью. Холодные, посмотрите, как написано. Он говорит, лучше бы ты тепл, да? Твое состояние теплое, тошнотворное. Ты или горяч будь, или лучше уже холоден будь. И если ты признаешь, что ты холоден, то тебе нужно, ты почувствуешь нужду, ты будешь нуждаться в тепле. А теплый, он как бы не нуждается ни в чем, получается, ему хорошо. Это какое-то смешанное такое состояние, что, ну да, я знаю, у меня все есть, я в церковь хожу, да, как бы истина у меня есть, ну и все, ну и хорошо. Я христианин, я адвентист седьмого дня. Вот и мне ничего не надо, я знаю все. Я праведность по вере мы приняты, мы богатые, разбогатели, ни в чем не имеем нужды, все нормально. И вот это вот Бог ненавидит это состояние. Поэтому Он говорит, я тебя выблюну просто, извергну тебя.
Для Бога лучше холодными быть, потому что холодный Он будет искать тепло. Ой. Популярные эгоцентрические побуждения, используемые иногда при евангелизации, действительно могут увеличить наши церкви. Дело в том, что только подлинное пленение любовью Христовой может сделать нас способными преодолеть наше теплое состояние. Вот почему Откровение нам говорит, да? Покайся. Покаяться нужно в том, что я теплый. Только подлинное пленение любовью Христовой может сделать нас способными преодолеть наше теплое состояние. А кто из нас может сказать, что он горячий сейчас? Только подлинное пленение любовью Христовой. Значит, мы еще не пленены Его любовью. Мы еще не поняли любовь. А если не поняли, не приняли, Он еще не овладел нас этой любовью. Эта любовь не овладела нами, да? Прежде чем мы начнем более подробно исследовать, что такое новозаветная любовь, давайте еще раз взглянем на высказывание Эллен Уайт, в котором чрезвычайно ясно и остро говорится о том, что вера есть сердечное осознание искупления. Цитата. «Драгоценная кровь Иисуса – это источник, приготовленный для того, чтобы очистить душу от всякого осквернения грехом. Когда вы решитесь взять его себе в друзья, с креста Христова засияет новый и немеркнущий свет. Подлинное ощущение жертвы и ходатайства дорогого Спасителя сокрушит сердце, затвердевшее во грехе. И любовь, благодарность, смирение проникнут в душу. Отдача сердца Иисусу превратит бунтаря в кающегося грешника. И тогда послушная душа скажет: старое прошло, теперь все новое. Это истинная библейская религия. Все, что меньше этого, есть обман. Вот так. Вот такая замечательная цитата. Смотрите. Все, что меньше этого, есть обман. Свидетельство для церкви, том 4, 625 страница. В этой выдержке нет ни слова «вера», ни слова «праведность». Однако то, что здесь описывается, определенно и есть праведность. Если праведность приходит только по вере, становится очевидным, что истинная вера должна быть средством, производящим эту огромную перемену. Аминь. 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 Слава Богу. Так, нам есть о чем задуматься, нам есть о чем размышлять, нам есть
о чем исследовать, да, свое сердце, вникать в свое сердце и вообще смотреть на себя в первую очередь и сравнивая вот с той истиной, которую мы сейчас изучаем, в первую очередь смотреть на себя и сравнивать себя с этим Словом Божьим. Мы не имеем права судить кого-то другого, начинать надо всегда с себя. Поэтому пусть Господь благословит нас вот туда, чтобы это Слово проникло в нас глубоко, в наши мысли, в наше сердце, чтобы мы не жили вот в этом обмане. Да, Валечка, пожалуйста. Да, действительно так. Вникай в себя и в учение, да, слово нам говорит Тимофей, пишет. И вот вникать действительно в себя и сравнивать. Вот единственный пример для нас – это Христос. Христос, да, вот есть проповедь у Джонса, что такое Евангелие. И вот когда мы действительно, что значит взирать на Христа? Когда мы действительно смотрим при любых жизненных ситуациях, мы смотрим на Христа. А вот как Христос бы поступил на этом месте? Вот Он бы уступил сейчас там каким-то желаниям нашим, каким-то похотям плоти нашей. И вот как Христос бы. Вот что значит на Христа взирать. Ну вот я про себя сейчас говорю, я это напрочь забываю всегда. Обычно что-то сделаешь, что-то ляпнешь, что-то скажешь, что-то совершишь, потом начинаешь смотреть на Христа. А Он хочет, чтобы мы, значит, всегда на Него взирали. Не я, а Христос, как бы ты поступил на моем месте? И вот слава Богу, что Господь так терпеливый, Он нам сейчас открывает вот такие глубокие истины, чтобы мы действительно были спасенными, чтобы мы действительно позволили Ему жить. А если Он будет в нас жить полной своей жизнью, вот там будет сила проявлена, сила над плотью, над нашей, сила, чтобы вот действительно наши близкие, наши дети могли видеть эту силу, эту любовь и тянулись. Вот это сейчас, к этому нас сейчас ведет наш Господь вот через вот эти истины, которые открывает. И я так благодарна Ему. Спасибо. Слава Богу. Кто хочет высказаться еще? Пожалуйста. Давайте мы помолимся. Пожалуйста, желающие. Дорогой Отец Небесный, мы очень Тебе признательны, благодарны за Твое долготерпение, за Твою безусловную любовь к нам, за то, что Ты видишь наше состояние. И порой часто мы его не видим. И Ты так долготерпеливо нас ведешь к тому, чтобы мы прозрели, чтобы мы увидели себя, ужаснулись, и чтобы не были рабами плоти, а стали Твоими рабами, чтобы позволили Тебе полностью овладеть нашим разумом, одержать победу над нашей плотью, быть истинным Господином во всем, в каждой мелочи, в каждом поступке, в каждой мысли. Господи, благодарим Тебя, что Ты проявляешь свое долготерпение, и Ты открываешься, когда сердце сокрушается, и когда понимаешь, что да, Господи, вот на таком я пути. Господи, пожалуйста, каждый день давай нам этой мази глазной. Каждый день мы нуждаемся в вере Твоей, в золоте огнем очищенной, в Твоих одеждах праведности, в Тебе. Дай нам только это не на словах, не просто исповедовать на словах, а в жизни, в каждодневной жизни нашей проявлять такую веру, проявлять доверие Тебе, уступать во всем Тебе, позволять Тебе жить в нас и быть прославленным таким образом. Слава Тебе и благодарность, Господи, слава, благодарность за все. Во имя Христа. Аминь.